Как говорил великий комбинатор, исполнилась мечта идиота. Поставили новые ворота. Фирма выдержала кастинг этой семье. Не каждой фирме э, доверят такое ответственное дело. Эта семья оценивает труд любой профессии. Любят они это занятие оценщиков. Интересно, кто-то оценил их труд или оценивал когда-нибудь? Хотя бы кто-то видел плоды их труда. Не хобби, нет-нет, а именно труда, что-нибудь материального. Кто-то видел их? Ну да, они там труд, кухню свою, но это не для себя, а для кого-то. Очень интересно. Утро или день нас сегодня встретили, как обычно, в кладовке, в спальне. Это уже обычное место, я бы так сказала, публичное место Ютуба, где нам расскажут, объяснят, если что-то захотят нас поучить, показать. Если что-то обратили внимание, Анечка своему ребенку дала свою фамилию. Странно, очень странно. Опять, вопреки традициям. Не хочет она понять, что каждый поступок будет иметь свои последствия. Вот этот поступок будет иметь последствия, конечно, нетрадиционные, такие, не знаю, молодая еще не понимает, где вот ее мама, где родители, почему не... Или ее действительно убедить трудно, переубедить, что она втемяшит себе в голову. Ой, Анечка сделала только вступление. Основную часть видео взяла на себя Викочка. После последнего визита в Тюмень Анечка вообще какая-то вялая, рассеянная, с памятью постоянно, последнее время какие-то проблемы. Забывает то карту банковскую, то ключи, то цветочный горшок. Обычно она как-то в таких магазинах проявляла, восхищалась, удивлялась всему, что видела на прилавке, а в этот раз что-то подвела. Уже и Вика ей давала советы, какой горшок купить. Не понимаю, заметно, какая-то мысль гложет ее постоянно. Она старается, да, старается. Видно, что, но уже не так комментирует. Взяла, говорю же, на себя Вика. Очень хочется узнать, конечно, есть какое-то продолжение с ником, который доставил ей неудобства, или действительно какие-то более личные проблемы. Ником АА, который видел Анечку в больнице. Или все забылось, все потерялось. А ведь у него тоже есть друзья, с которыми, я думаю, это она может поделиться. И непонятно, почему не подошла напрямую к Анечке. Анечка же обычно ликовала от каждой встречи с подписчиками, стараясь объяснить, что любят их, ценят подписчики. Ну, наконец-то она, кстати, высказалась о своем виде, много чего сказала. Как она выразилась, я не дамочка, не... По-моему, так, не хочется мне пересматривать. Не любит сумочки. Ну, я, честно скажу, с трудом держалась, чтобы не обсудить эту ее последнюю сумочку. Во-первых, где она нашла? С какого века? С какой эпохи вообще шарахнулась с этой сумочкой? С этим ремнем? Я, когда впервые увидела это, раньше были такие в каждом доме радиоприемники маленькие. Называлось «Радио. Точка». В каждой квартире было. Утро начиналось с зарядки, концерт был в рабочий полдень.
не знаю, где она, как она так выбирает. Вроде не сказать, что уж совсем без вкуса. Но удивляет, не переставая удивляет. Но я честно держалась, пока она сама не высказалась. Может быть, кто-то в комментариях ей подсказал, надоумил, не знаю. Ну, удивила она, удивила. Но сегодня все рассказала. Я думаю, вот так вот, отрицая нормальные нормы, сказать так, христианские, человеческие, что должен быть мужское начало и женское. Вот она как-то теряет признаки женщины. Женственность вы наблюдали у нее? Нет, я даже вспомнить не могу. Материнские чувства как-то она все хочет нам показать. Но женственность я затрудняюсь сказать. Видели, поделитесь. Она переходит как-то в режим мужчины. Она и берет на себя эти обязанности, в семье схватила, и по жизни так ведет себя сильная. Силу показать, кстати, не женственность показывает, а силу. Ну, отсюда и понятно, я теперь успокоилась, и поэтому и форма одежды у нее такая действительно. Я думала, нелепая. Нет, это характер ее так выражает она. Действительно, взгляды на жизнь она утверждает мужские. И понятно теперь спаренность с сестрой, если они действительно так это нуждаются в друг друге. Да, действительно, мужское и женское начало. Теперь все ясно, почему они такие дружные. В эти тяжелые минуты для Анечки я, например, вижу так. У Викули рот не закрывается, старается изо всех сил. Мне кажется, иногда у Анечки такой взгляд испуганный мелькает от выхода к Викуле. Может быть, мне это действительно только кажется. Но, например, вот сегодня сцена, вспомните, когда Викуля, Сонечка, ой, нет, Анечка с Сонечкой, да, приехали с этого, с уроков танца. Как бросилась к ним Викуля, как будто 10 лет не виделись. Вот ее экзальтация, например, меня испугала в этой сценке. Это же ужас, какими воплями. Вот именно что-то нездоровое. Я не знаю, вы, если видите по-другому, ну, мне кажется, есть повод сомневаться в душевном равновесии Викочки. Не вполне здоровое состояние. Проводила на танцы и так встречать, что у нее постоянно, кстати, вот такой какой-то мысли, страх, не знаю, что-то ненормальное. Это, знаете, может быть, или действительно проблемы со здоровьем, экзальтированность такая Викули, или действительно проблема у Анечки очень серьезная. Поэтому она как может ее утешает, подсознательно поддерживает. Не знаю. Ну. Еще один момент в этом видео – это с какой самодостаточностью Анечка выдрала 5 рублей, сколько, 99 копеек, как она выдирала у продавца. Ну, все равно это никуда не денешься, это врожденно, наверное. Если они держали, действительно был бизнес свое, они действительно умеют считать, вырывать, брать. Ну, правда, газы пустили не как обычно. Вернее, газы не пустили. Наоборот, молча поехали в рощу. Но промолчать, тем не менее, тоже не смогли. Вот это вот характер этой семьи, это, как сказать, суть.
Ой, кстати, не слышу я в последнее время от них хороших слов об Елуторовске. Тихо ведут, спокойно. Ну, тогда я скажу. Живут люди в Елуторовске с огромным человеческим сердцем. Это сегодня я увидела, это, вернее, относится к заведующему или заведующей женщине магазином, в котором они были, показали нам кошечек, всему персоналу этого магазина, потому что так относиться к брошенным животным, видеть такое милосердие к животным, для меня это, эти люди для меня вознеслись к святым. Не знаю, у меня вот такое видение, это надо иметь такое сердце, не просто пожалеть, а вот именно даже действовать. Господи, дай вам Бог здоровья, люди. Тем не менее, я хорошо их понимаю, как и чем наполняется их душа, когда они видят глаза этих благородных животных, благодарных, спасенных. Вы, конечно, люди, которые не только жалеть, может, действительно многие могут, а вот именно действовать, делать, творить – это труднее. Вы счастливее, богаче, благороднее всех нас вместе взятых. Ой, меня это действительно так тронуло, что я сегодняшнее даже видео, скорее всего, и назову что-нибудь такое из этой серии. Поздно я сегодня делаю выпуск. Заставил поступок этих людей задуматься. Долго мучилась, продолжать или остановиться. Иногда меня злят эти, я не согласна с поступком. Хочется как-то открыть глаза этим двум теткам, глядя на Анечку. Я, например, вижу в последнее время слетела спесь с нее. Может быть, мне это только одной кажется. Ну, этот поступок из-за 99 копеек меня почему-то как-то опять возбудил. Не знаю, я сегодня не знаю, это правда, не знаю, продолжать мне или закончить, обращать на них внимание. Действительно, есть такие еще чудные блогеры, на которых можно подумать над их поступками. Не знаю, меня, например, знаете, как говорят, пинать мертвого медведя или льва. Проблемы есть, но если она так будет себя вести, я, например, не решила я сегодня, но меня что-то, если действительно что-то серьезное у Анечки, какая-то проблема не хотелось, она действительно делает, все стремится к тому. Зачем ребенку не давать фамилию отца? Это вот еще мужчину надо такого найти, который согласился на этого. Почему лишать ребенка, обрекать его опять на свою судьбу, какая у нее? Она что, счастливая? Вот сейчас, если действительно какие-то проблемы. Я надеюсь, что нет. Пусть возвращается к своей опять спеси. Будем ее опять воспитывать. Но сегодня немножко подорвала мою уверенность. Просто не хочется добивать. Пусть будет, конечно, все у них нормально. Но Викуля меня, например, пугает своим поведением. Что с ней, я не знаю. Попробуйте, помогите мне разобраться. Действительно, я заблуждаюсь. Действительно, я что-то не вижу в этой семье. Ну, то, что я говорила раньше, это я действительно не отрекаюсь. А вот сейчас, в последнее время, да, она старается на экран, да, она держит себя, но не то. Совершенно изменилось настроение. Тем более Викуля с таким напором
вырывает, ведет, делает, как сказать, контент, как это выразиться грамотно, по-блогерски. Посмотрим, поживем, увидим. Ну, если честно, уже немножко скучновато с ними. Как бы чем-нибудь разбавить, кем бы. У вас какие-нибудь, может быть, идеи есть? Более интересный персонаж найти. Ну, здесь вот не хочу я ничего. Ну, все видно и ясно, что будет дальше. И с этими тетками, и с этим ребенком, если она не опомнится, не возьмет себя действительно, ой, как сказать, не включит свои мозги. Кстати, опять же скажу какую-то, наверное, грубость, но не дай бог, если что-то с матерью, второй родной человек – это отец. Это не тетка Викуля, это отец. И никто меня в этом не переубедит. И почему она лишает этой любви отца к ребенку? Это мужчина, он если не видит ребенка, если ребенок не звонит ему, не слышу я, чтобы Сонечка что-то говорила об отце. Слышала один раз, как Викуля опять ошиблась, назвала дедушку папой. Ну, то есть она тут же исправилась. Это хороший признак. Да, дедушка – это дедушка, отец – это отец. Почему нам показывают грязь на кухне, но не покажут один раз, что думает Сонечка об отце, помнит ли она. Кстати, сегодня разговор с Сонечкой о совести, еще о чем она там. Аня, это действительно, вот ты такое несешь, хочешь нас в чем-то убедить. Что ты хочешь этим сказать, что ты ребенку объяснила о совести? Что там второе еще было? Еще что-то второе. Совесть, еще что-то благородное было. Ты же сама говоришь, ребенку только 4-5 год. 5 или 5-6. Ой, я уже сама забыла. Опять нас в чем-то нет. Скорее всего, я не остановлюсь. Если в садике, мама, объясни мне, что такое совесть. Ну, знаешь, если на то пошло, раньше было такое стихотворение. Крошка-сын к отцу пришел и спросила кроха, что такое хорошо и что такое плохо. Ну, что ты такое начинаешь с высших, чего, по-моему, сама еще до конца не понимаешь. Ты сначала ребенку объясни, что такое хорошо и что такое плохо, а потом уже лезь в высшие материи. Вот что там еще было? Совести еще, что же там, Господи? Меня просто смешит, такие моменты смешат. Отношения Анечки. Как, что она могла объяснить? Я бы послушала, конечно, с интересом. Ну, вот я разошлась, видите, к концу я опять готова к бою. Пусть будет в этой семье нормально. Пусть она получает свои заслуженные шишки в этой жизни. Не хочет учиться на чужих ошибках, пусть учится на своих. Не понимает. Я не понимаю, почему родители не подскажут. Родители-то больше знают. Неужели не предчувствуют, не видят? Опыта жизненного мало. Но я не верю. Хочет Анечка опять кому-то что-то доказать? Ладно, с праздником вас всех. С весенним днем равноденствия сегодня. Поэтому остановимся. Но сегодня будет что-нибудь о благородном. Поэтому все, я готова опять воевать. Ну, здорово меня поступок этих милых, добрых людей, конечно, воодушевил, очистил душу мне, осветлил, так бы выразилась я. Ну, помогайте мне в комментариях, поддерживайте. Очень благодарна всем. Комментарии действительно хорошие. Ну, счастья всем, здоровья.